А в переводе с бразильского языка это называется «птичка с желтым пузом». Вот так же, с желтым животом. Итак, бразильская народная песня «Тика-тика» в переводе «желтая маленькая с желтой грудью птичка». И исполняется на русских народных инструментах, заметьте. Сейчас мы заиграем, вы ее все узнаете. Потом. Можно потом. Все. Поехали. Да. Готовы? Канарейка. Да, канарейка, короче, канарейка.